Уж с вечера наскучил этот дождь, и скачут капли, стремительно вперяясь в лужи, отскакивают в шерсть и вызывают дрожь. Встряхнулся пес, чтоб не попало в уши. Часами наблюдая ливень на пороге, пес на меня с обидой смотрит. Хозяйка в суете, в своей тревоге, то свет оставит, то меня раз в вечность кормит. Рассеянная, что и говорить, ведь всякий раз, когда вместе гуляем, меня все время просит повторить: сидеть, лежать, где дом, все забывает. И слизывая крупные капли след, подумал пес, что я в рутине хоровода во время завтрака уже забыла про обед, а с вечера не выключила воду.